Мероприятия, посвященные 29-й годовщине Министерства по налогам и сборам, начались с возложения цветов к мемориалу погибших в Парке Славы. 53 сотрудника ведомства принимали участие в Отечественной войне народа Абхазии. 9 из них удостоены государственных наград. Министерство по налогам и сборам прошло длинный путь становления, развития и совершенствования системы в целом. Основная задача ведомства – контроль за соблюдением налогового законодательства страны всеми субъектами экономики, с тем, чтобы они своевременно и в полной мере вносили платежи в госбюджет. Всего в структуру центрального аппарата входят 10 управлений. Управление налогообложения физических лиц является структурным подразделением центрального аппарата, куда входит отдел налогообложения физлиц, инспекции по столице и районам. Управлением непосредственно организовывает работу отдела налогообложения физических лиц, инспекции Министерства по налогам и сборам по осуществлению контроля за соблюдением налогового законодательства физическими лицами и индивидуальными предпринимателями. Динамика по сравнению с первым кварталом 2022 года составила 127%. В суммарном выражении более 31 миллиона рублей. С каждым годом ведомству удается добиться превышения поступления сумм налоговых платежей в бюджет над другими источниками его доходной части. И такое положение является нормой для экономики любого государства. Показателем достигнутого уровня и успешной деятельности ведомства к текущему времени является стабильное выполнение и перевыполнение плановых показателей уже несколько лет подряд. За последние годы темп роста фактических показателей по налоговым платежам, которые администрируются Министерством по налогам и сборам, увеличивается. Так, к примеру, если сравнивать 2022 год с 2021 годом, то темп роста составил 126%. Если сравнивать с 2020 годом 2022 год, то темп роста порядка 170%. Следует отметить, что за 2022 год плановые показатели были выполнены по всем регионам нашей республики и в целом по республике. Выполнение составило 122%, при динамике, как было сказано уже выше, 126%. Выполнение по итогам первого квартала 2023 года составило 132% в целом по республике. Все руководители и сотрудники управления Министерства по налогам и сборам добросовестно выполняют свои обязанности. Начальник управления налогообложения юридических лиц Артур Саманба более 20 лет трудится в налоговой службе. Сразу после университета, это моя первая работа, первый мой коллектив. Далее меня перевели в Гулрыбский район начальником отдела юридических лиц. Там тоже долгое время проработал. Сейчас тружусь здесь. Главная задача – это, соответственно, контроль за исполнением наших показателей по юридическим лицам. Мы производим отбор налогоплательщиков, юридических лиц по ряду показателей. После этого мы проводим налоговые контрольные мероприятия для того, чтобы улучшить ситуацию, скажем так. В разные годы налоговую службу возглавляли Беслан Куправа, Григорий Еник, Константин Озган, Адгур Лушба, Вахтанг Пипия, Рауф Цинцба, Даур Курмазия, Джансух Нанба. В настоящее время под руководством Михаила Габелия в ведомстве трудится около 200 человек. Министр Михаил Габелия поздравил коллектив Министерства по налогам и сборам с профессиональным праздником. Вот уже 29 лет налоговая служба осуществляет верные ей государственным обязательства. Из года в год собираемость налоговых платежей возрастает, а значит растет ваш вклад в финансовую стабильность страны. Пользуясь случаем, хочу сказать каждому из вас спасибо за ваш ответственный подход, за ваше упорство и труд. Мне, как руководителю, приятно быть в кругу профессиональных кадров. Хочу выразить огромную благодарность ветеранам налоговой службы, которые с давних пор и по сей день участвуют в развитии налогового органа и служат верой и правдой. В честь 29-й годовщины со дня основания ведомства лучшим сотрудникам министерства были вручены благодарственные грамоты и присвоены классные чины. Альга Трапшраму Камки, Абхазское телевидение.